Следующий вопрос. Я лично, вы в прошлый раз говорили, вы слышали хоть раз, как кого-нибудь повысил голос или матюкал? Ну, скажите, кто? Не, не бойтесь, скажите, на кого я хоть раз слово матюк поступал? Никогда. Я ни на кого из вас не повышаю голос. Я могу строго иногда сказать, но голос я не повышаю. Я не ору. Я не оскорбляю. Особенно ваших коллег, подчиненных и тогда своих, вы все вам подчинены, То есть, ну если кто-то из ваших руководителей это позволяет, это слабый человек. Это человек, не умеющий собой владеть. Это недопустимо, я еще раз говорю. А если это еще присутствие посетителей, то есть, это вообще. Поэтому раз и навсегда, если кто здесь хочет действительно дальше продолжить работу, чтобы я этого просто больше услышу, узнаю, то есть не бежит. Мы с вами расстаемся. Раз и навсегда.